Если у вас с правой стороны что-то застучало, и вы перетрясли всю подвеску, но эффекта 0, я сейчас покажу, в чем причина и как ее устранить. Открываем капот. Берем домкрат и поддомкрачиваем коробку. Берем ключ на 16 и головку на 18. Откручиваем раз, два. Дальше берем ключ на 16 и откручиваем 4 болта. Ну и снимаем. Какая красота. Болталась она, как карандаш в стакане. А места соприкосновений стерлись уже до металла. Отсюда и стук. Берем усиленную. Заказывал ее в Гранвис-шопе. Капец, тут металл толстый. Сначала берем часть, которая идет на кронштейн коробки. Ставим опору. Все болтики прикрутили, наживили. Сейчас снимаем с домкрата. Все, домкрат вытащил. Двигатель качаем, чтобы все уселось. Ну и протягиваем. Погазуй! Еще газуй! Что, вибрация есть? Нет.